Пинг-понг. Хой-бой! Хой-бой! Подпишитесь! Бум-бум-бум! Чики-чики-бум-бум! Бум-бум! Мир динозавров! Е! Я двуногий динозавр. Двуногий! Где моя мама, мама? Мама? Наши лапы короткие. Где моя мама, мама? Мама! Где моя мама? О, здесь так темно! Маленький динозавр только что вылупился из яйца. Почему я не могу снять это? Мама! Мама! Где моя мама? С кусочком скорлупы на голове маленький динозавр направился в лес, чтобы найти свою маму. Я не видел мою маму раньше. Но, наверное, ее лапы будут такими же короткими, как у меня. И, должно быть, она тоже ходит на двух ногах. А-а-а! О, милый, извини меня. О, все нормально. А вы, случайно, не ходите на двух ногах? Ну, иногда я хожу на четырех ногах, но большую часть времени хожу на двух. О, правда? Я вот так хожу на моих двух ногах. О, и ваши передние ноги такие же короткие, как мои лапы. Вы моя мама? Нет, я игуанодон. А что за динозавр ты? Давай-ка посмотрим на твое лицо. Игуанодону сразу же стало понятно, каким именно динозавром был этот малыш. Даже маленький он пугает. Уходи! Подождите! Пожалуйста, скажите, кто я? Ай! Ай! И так я выгляжу пугающе! Значит, моя мама тоже должна выглядеть опасно. А? Может, мне стоит подняться туда, чтобы найти мою маму? Привет, я стегозавр. Ты не мог бы слезть с моей спины? О, простите, пожалуйста. Держись за пластины на моей спине и спускайся потихоньку. Эй, спасибо, вы очень добры. Я выгляжу пугающе, но вообще-то я добрый динозавр. Вы выглядите пугающе? Мне тоже сказали, что я выгляжу пугающе. Значит, возможно, вы моя мама? И у меня тоже будут пластины на спине, когда я вырасту? Нет, мои дети рождаются с этими пластинами. Тогда мне стоит продолжить искать мою маму. О, надеюсь, ты найдешь ее. Этот детеныш выглядит так знакомо. Где же я видела это лицо? Нет. Привет, малыш. Вау, ты очень высокий. Да. И у меня длинная шея. Значит, ты сможешь увидеть мою маму? Твою маму? О, ты... Кажется, твоя мама ищет тебя, поэтому все вокруг убегают. О, правда? Но кто моя мама? Твоя мама – великий и ужасный тиранозавр Рекс. Тиранозавр Рекс? Да. Это твоя мама. Вот она. Мама!
Наконец-то маленький Тирекс нашел свою маму. Острые зубы, сильные ноги и короткие лапы. Как вы думаете, они похожи? Король динозавров – тираннозавр Рекс. Травоядный – игуанодон. Динозавр с пластинами – стегозавр. Огромный – диплодок. Бум-бум-бум! Чики-чики-бум-бум! Бум-бум-бум! Мир динозавров! Почему уродлив я? Три рога на лице. Все друзья смеются надо мной. Я хочу, чтобы эти рога исчезли. Трицератопс с классными рогами. Эй, ребята, давайте поиграем! Давайте поиграем! О, пситокозавр, хватит передразнивать меня! Хватит передразнивать меня! Повторюшка! Повторюшка! Это шутник пситокозавр, также известный как ящерица-попугай из-за его клюва, как у попугая. Всем привет! Привет, моя завр! Во что мы играем сегодня? Как насчет «Отгадай динозавра»? Я буду называть особые черты, а вы попытаетесь угадать. Ха, давайте! У меня хорошо получается. Тебе будет сложно выиграть у меня. Посмотрим. Играем! Крепкий лоб для битвы головой. Пахицефалозавр. Очень быстрый и похож на птицу. Мим-мим-мим, галимим. Вау, вы хороши. Но угадать следующего будет посложнее. Это уродливый динозавр с тремя рогами на лице. А, три рога на лице? Уродливый? Ага, это трехрогий трицератопс. Это так весело. Бедняга, трицератопс слышал каждое слово. Почему я такой уродливый? Зачем мне эти дурацкие, бесполезные рога? Милый, что случилось? Я никому не нравлюсь из-за моих рогов. Зачем они мне? Эти рога защищают нас. Даже хищники опасаются их. Точно, точно. Знаешь, друзья обязательно оценят твое доброе сердце. Вы уверены? Ну конечно. Трицератопс собрался с духом и пошел обратно туда, где были его друзья. Как вдруг... Можете попытаться, но вы никуда не денетесь. Мы схватим вас нашими острыми когтями. О нет! Отстаньте от моих друзей! Откуда ты взялся? Это не сойдет тебе с рук. Трицератопс! Отложим охоту на завтра. Вау! Храбрый трицератопс сразился с велоцирапторами. Забудьте дорогу сюда, иначе пожалеете. Так точно, пожалеете. Я и не думал, что твои рога такие классные. А я знал, что они классные. Ты же говорил, что они уродливые. Тише, ты тоже так говорил. Да я бы никогда. Большое спасибо, что спас нас. Извини, что мы смеялись над тобой. Мы можем быть твоими друзьями. Конечно, я буду рад. И я счастлив, что помог вам своими рогами. Вот так маленькие динозавры стали хорошими друзьями.
трехрогие трицератопсы. Маленький и шустрый гипсилофодон. Ящерица-попугай пситокозавр. Утконосый мезавр. Разбойник велоцираптор. Лучший охотник я, тиранозавр Рекс. Острые зубы, сильные ноги. Никто не спасется! Ура! Царь хищников, Тирекс. Дневник охотника Тирекса. Ура! Кого я сегодня съем? Тирекс, свирепый хищник, вышел на охоту. О, этот динозавр больше меня. Но я все еще Тирекс. Ты будешь моим обедом. Что? Хочешь съесть меня? Я апатозавр. У меня огромное тело, и я пасусь со своим стадом. Ты не можешь напасть на меня. С другой стороны, я не хочу быть растоптанным этими огромными ногами или улететь от удара хвостом. Так что я пойду. Съем кого-нибудь еще. Смотри-ка, динозавр с маленькой головой. Кажется, это идеальный обед. Ты испугал меня. Я голоден. И сейчас съем тебя. Правда? Давай попробуй. Моя голова! Я анкилозавр! Как тебе удар моего хвоста? Хочешь еще? Это и правда больно! Нет, спасибо! Почему так трудно найти что-нибудь съесть? Я голоден! Я съем первого, кто попадется мне на глаза! О, это динозавр! На этот раз я потихоньку подкрадусь к нему. Ха-ха, этот не такой умный. Он даже не заметил меня. Мои зубы! Они сломаны! Ха! Думал, меня легко съесть? Моя спина тверже стали. Я Эдмонтония. Кто же знал, что спина динозавра может быть такой жесткой? Оу, мои зубы! Да что такое сегодня? Почему ничего не получается? Умираю от голода. Вау! Какой милый маленький динозаврик! Ням-ням! Что за вкуснятина! О нет! Это тиранозавр! Бежать! Только бы добраться до этой пещеры! Эй, ты! Ну-ка вылезай оттуда, маленький трусишка! Если я выйду, ты меня съешь! Так что зачем мне выходить? Маленькие динозавры не могут сражаться с тобой, поэтому мы быстро бегаем! Отлично! Тогда я подожду, пока ты не выйдешь! Я съем тебя еще до заката!
А я действительно охотник. Бедный Тирекс, как долго ты собираешься ждать? Ура! Король динозавров Тираннозавр Рекс. Огромный травоядный апатозавр. Колючий хвост анкилозавр. Покрытая броней Эдмонтония. Маленький и быстрый гипсилофодон. Знаки зодиака, засияйте ярко. Вау! Мама, я скучаю. Папа, я скучаю. Держу мой кувшин с водой весь день и очень по вам скучаю. Мама, папа, мне не хватает вас. Малыш Водолей. О, вы слышали? Слышали что? Я ничего не слышал. Кажется, кто-то грустит. Похоже, кто-то одинок. Я снова слышу это! Туда! Следуя за звуком, они нашли печального маленького мальчика с большим кувшином с водой. Эй, что случилось? Я очень скучаю по маме и папе. А почему ты не видишься с ними? Если я перестану лить воду из этого кувшина, море высохнет. Давай я буду лить воду, пока ты проведешь время со своей семьей. Отличная идея! Мы тоже можем помочь. Правда? Вам не сложно? Ну, конечно! Мы справимся! Пинг-фонг взял у мальчика кувшин с водой. Спасибо, Пинг-фонг! Спасибо, звезды! Я скоро вернусь! Мальчик был рад повидаться с семьей. Пинг-фонг и звезды заняли его место и сделали все возможное. Когда Пинг-фонг устал, кувшин передали киту. Потом рыбам. Потом дельфину. Ага. И так далее. Я и не думал, что это требует столько сил. Мальчик прекрасно справляется. Он молодец. Давайте как-нибудь снова заменим его, чтобы он чаще виделся с родителями. Это было нелегко, но оно того стоило. Да, точно. Несколько дней спустя мальчик вернулся. Друзья, спасибо вам! Маленький мальчик больше не был одинок. Всякий раз, когда он скучал по своей семье, звезды помогали ему с работой. Сегодня еще один мирный день на синем звездном небе. Знаки зодиака, засияйте ярко. Вау! Я люблю тебя, малыш. Мама, я люблю тебя. Ты мое сокровище. Вместе мы так счастливы. Я люблю тебя. Муа! Я люблю тебя. Муа! Муа! Мама и... малыш? Рыбы! Ого, звезды сияют так ярко! Отличная ночь для рыбалки!
Мальчик стал ловить рыбу у реки. Иди сюда, рыбка. Мама, мамочка, что это? Я хочу съесть это. Ты голоден, дорогой? Мама достанет тебе червячка. Так крепко. Поймал. Ой, так тяжело вытащить. Мальчик потянул свою удочку изо всех сил. Мамочка, мамочка. Мама-рыба взлетела в небо и осталась там. Что? Ладно, я попробую еще раз. Мальчик снова забросил свою удочку. Мама, мама! Смотри, это та штука, которая забрала маму. Снова клюет! Давай-ка! Где моя мама? Мальчик из последних сил вытянул удочку. На этот раз малыш-рыба взлетел в небо и остался там. А? Опять! Может, сегодня просто не мой день. Мальчик вернулся домой с пустыми руками. Интересно, а что случилось с мамой и малышом рыбами? О, мамочка, мамочка! О, мой малыш! Я думал, что больше никогда тебя не увижу. Детка, давай останемся вместе навсегда. И они связали свои хвосты. Я люблю тебя. Я люблю тебя. Знаки зодиака, засияйте ярко. Вау! Непослушный козерог, непослушный козерог, непослушный козерог. Уф! Паф! Получает рыбий хвост. Непослушный козерог — это монстр! Монстр приближается! Что? Монстр? Спасайте, кто может! Минутку! Я не вижу никакого монстра! Когда звезды поняли, что козерог всех обманул, они разозлились. Козерог! Больше не дурач нас так! Мне было так скучно! А это разве не весело? Недовольные звезды разошлись. Через несколько дней козерог снова закричал. Это монстр! Это монстр! Монстр приближается! Монстр? Вдруг на этот раз он действительно появится? Бежим отсюда! Козерог смеялся над улетающими в страхе звездами. Ты обманщик! Мы больше никогда не попадемся на твои шуточки! Водоед, ну как можно? Внезапно! Откуда ни возьмись, и правда появился монстр! Это монстр! Это монстр! Монстр приближается! Опять? Вот лжец! Монстр? На этот раз нас не привести! Помогите мне, пожалуйста! Это и правда монстр! Но никто не верил козерогу. Козерог прыгнул в воду, чтобы спастись. Да, это все из-за моих шуток. Помогите, кто-нибудь. Прямо тогда, бац, появилась маленькая фея.
Бедняжка, если бы ты так долго не обманывал своих друзей, кто-нибудь обязательно помог бы тебе. Я сожалею об этом. Пожалуйста, помоги мне. Я больше никогда не буду лгать. Я могу превратить твои задние ноги в рыбий хвост, чтобы ты мог уплыть. Но помни, ты останешься таким до конца своих дней. Я понял. Теперь, пожалуйста, помоги. Как пожелаешь. Абракадабра. Получает рыбий хвост. Задние ноги козерога превратились в рыбий хвост. Он едва успел уплыть от монстра. Еле спасся. Я никогда больше не буду лгать. Козерог сдержал свое обещание. С тех пор он живет с рыбьим хвостом. Бум-бум-бум! Чики-чики-бум! Бум-бум-бум! Мир динозавров! Е! Динозавр Галимим, я быстрее всех. Гали! Длинные ноги у меня у Галимима. Гали! Я быстро бегаю. А-ха-ха-ха! Самый быстрый динозавр Галимим. Большие гонки динозавров. Дамы и господа, вот и пришел день гонки динозавров. Меня зовут Птеранодон, и я буду вашим МС сегодня. Если вы посмотрите на стартовую черту, вы увидите прошлогоднего победителя Галимима, а с другой стороны анкилозавр и брахиозавр. Эй, анкилозавр, ты тоже пришел посостязаться? Наверное, тяжело было сюда добраться с твоими короткими ногами. Ты же как черепаха. Что? Черепаха? Если я выиграю, ты прекратишь смеяться надо мной. Ты думаешь, что сможешь обогнать меня? Когда я побегу, никто из вас не справится с этими длинными ногами. Я самый быстрый динозавр Галимим. Ой! Ай! Вау! Ты просто огромный! И должно быть очень тяжелый. Ты вообще умеешь бегать? Мне ни к чему бегать. У меня очень длинный шаг. Я немного пройдусь и снова голоден. Почему я все время такой голодный? Итак, полная тишина. На старт. Внимание. Марш! Брахиозавр движется ноздря в ноздрю. А он быстрее, чем я думал. Чем это пахнет? Это же мой любимый фрукт. Пожалуй, я немного поем и побегу снова. Оу, брахиозавр остановился поесть прямо посреди гонки. Спасибо, что выбыл. А анкилозавра я даже не вижу. Вот теперь я точно выиграю. О, так жарко. Мне бы тоже немного отдохнуть. Кажется, я слегка устал. Галимим, разве можно спать посреди гонки? Но я не могу вмешиваться. Пойду посмотрю, где анкилозавр, и сообщу вам. Анкилозавр, на твоем месте пора бы уже сдаваться. Сдаваться? Я никогда не сдаюсь. Моим сильным ногам не нужен отдых. Я даже не знаю, что значит сдаваться. Да, только посмотрите на этот настрой. А теперь проверим, что там с брахиозавром. О, нет.
Бразеозавр съел все фрукты на дереве. Хватит есть! Пора вернуться в гонку! А! Только посмотрите! Я снова вижу анкилозавра! Я никогда не сдаюсь! Анкилозавр, ты на верном пути! Давай поднажми! Анкило! Анкило! Анкилозавр! Совсем скоро у нас будет победитель! Да! Я первый! Я выиграл! В ежегодной гонке динозавров побеждает анкилозавр! Что? Как так получилось? Галимим, ты больше не можешь дразнить меня! Да, я проиграл тебе! Ты по-настоящему классный! Я счастлив объявить, что анкилозавр выиграл гонку! О, интересно, брахиозавр вернулся на дистанцию? Или он до сих пор... Так вкусно! Динозавр, похожий на птицу, Галимим! Бронированное тело, анкилозавр! Ненасытный брахиозавр! Длинноклювый птеродон! Бум-бум-бум! Чики-чики-бум! Бум-бум-бум! Мир динозавров! Е! Я мастер удара по хицепалозавр. Лоб очень сильный и череп. Меня зовут Паки. Я головой ударю, я король. Ха-ха-ха-ха. Чемпион по ударам головой по хицепалозавр. Это король ударов головой пахицефалозавр. Он много тренируется. У меня твердый череп и сильный лоб. Посмотрите на мой суперудар головой. Вау! Это так красиво, когда падают сосновые шишки. Паки, у тебя отличный удар головой. Правда? Ну, я знаю, тебе нравятся сосновые шишки, так что... Вау, у тебя так здорово получается. Привет, я Паку. Я пришел сюда, спасаясь от извержения вулкана. О, приятно познакомиться. Я Пака. А это чемпион по ударам головой Паки. Да, он похож на чемпиона. Да ничего такого. Могу я попробовать? Да, конечно. Вперед! Здесь отличное место тренировать удары головой. А вдруг его череп еще тверже моего? Супер-мега-паку удар головой! Ну, держись! Ха! Как? Что? Что это было? Вау! Паку! Ты потрясающий! Ты даже сильнее, чем Паки! Я хотел впечатлить вас, поэтому бил в полную силу. Я уверен, Паки не выкладывался, как мог бы, правда? Да, так и есть. Вообще-то я бил изо всех сил. Эй, Паки, может, покажешь нам всю свою мощь? Да, конечно. Если я не ударю лучше, чем Паку, Пака будет разочарована. Что? Это все, на что ты способен? Паки, я так разочарована! Паку, а что, если нам с тобой устроить небольшой поединок? Зачем же заходить так далеко? Что, боишься проиграть? Ха, ты еще более жалкий трус, чем я думал. Ты только что назвал меня жалким трусом? Отлично, поборемся! Но не говори, что я не предупреждал тебя. Итак, поединок начался.
Если хочешь прекратить, только скажи. О чем ты говоришь? Борись! Ребята, хватит! Ни за что! Мы увидим, кто сильнее! Берегись! Это опасно! Паки! Паку, как ты? О, я в порядке. Ты только что спас меня? Ну, конечно. Для этого и нужны друзья. Паку! Ребята, можем мы стать друзьями? Но мы уже друзья, правда же, Паки? Да, Паку, спасибо, что спас меня. Давай каждый день тренировать удары головой вместе. Звучит отлично. Вот так три маленьких пахицефалозавра стали хорошими друзьями. Чемпион по ударам головой – пахицефалозавр! Бум-бум-бум! Чики-чики-бум! Бум-бум-бум! Мир динозавров! Е! Майя, завры супермамы! Майя! Мы защищаем детишек! Оставляем их одних. Безопасность превыше всего. Лучшие мамы мы. Любовь мамы Майозавра. В теплый солнечный полдень мамы Майозавры вместе заботились о малышах. О, милый, я, должно быть, заснула. Кажется, ты не спала прошлой ночи, мама Майя. О, ты права, я всю ночь ухаживала за яйцом. Мама, я голодный. Ну, конечно, ты голодный. Ты съел все листья, которые я собрала вчера? Мама, может, я принесу еды? Нет, нет! Разве ты не знаешь, как опасно в лесу динозавров? Вот именно! Малышу очень опасно ходить туда одному. Вот именно! Никогда не ходи в лес только один. Только не один. Мама Майя, я посмотрю за детьми, а ты иди в лес. Отлично, спасибо. Малыш Май, посторожи яйцо, пока я не вернусь, хорошо? Хорошо, мама! Эй, твоя малышка Майя убежала в лес. Что? О боже, какой ужас! Я сейчас быстро пойду найду Майю. А ты, малыш Май, побудь здесь минутку один, хорошо? Хорошо, не беспокойтесь обо мне. О, как скучно. И когда ты собираешься вылупиться? О, прикольно! Давай, разбей уже свою скорлупу! А, о, о нет! А, если я потеряю яйцо, мне не сдобровать! Надо поскорее найти его! Май собрался с духом и направился в лес. А, все нормально, мне совсем не страшно! Мама? Май, ты в порядке? И где яйцо? А? Кто-то украл яйцо? Ну, да. О нет, Май только что соврал маме. О, милый, что же нам делать? О, на его голове был гребень? У него короткая морда и когтистые лапы? Я... Это точно овераптор! Это он ворует яйца! Малыш Май, будь здесь! Я верну яйцо обратно!
Не надо! Это опасно! Я должна вернуть яйцо, пока ничего не случилось! Что такое? Что произошло? Мое яйцо! Твое яйцо? Вот же оно! Это твое, правда же? Да, мое! Где ты нашла его? Я искала Майю, и неожиданно твое яйцо прикатилось ко мне. Я сразу поняла, что оно твое. Май сказал, Авираптор унес яйцо в лес. Что? Авираптор? На самом деле, яйцо просто укатилось в... Прости меня! Послушай, самое главное, что никто не пострадал. Май, пожалуйста, больше никогда не ходи в лес один. И не ври. Прости меня, я больше не буду. Ты самое дорогое, что у меня есть. Ты ведь знаешь? Я так сильно люблю тебя. Чудесная семья маязавров. Кажется, они счастливы. Прекрасные мамы, маязавры! Знаки зодиака, засияйте ярко. Вау! Весы, весы, правосудия, вправо, влево, кто тут лжет? Весы, весы, правосудия. Весы правосудия. Весы. Где-то далеко во Вселенной существуют весы справедливости, и богиня охраняет их. Это весы правосудия. Они склоняются в сторону того, кто лжет. Когда бы вы ни искали правду, приходите к нам. Козерог съел все наши письма из почтового ящика. А говорит, что нет. Я их не ел. Не нужно спорить. Весы покажут всем правду. Козерог поднялся к весам. Весы, весы, правосудия, скажите нам правду. Раз, два, три. Неужели Козерог говорил правду? Вот видите, я же говорил. Извини, Козерог, нам очень жаль. Благодаря весам выяснилась правда. Что это? Похоже, близнецы дерутся. Вчера я видел монстра с одним глазом и большим рогом. Это было так страшно! А я видел другого, очень высокого и с огромными крыльями. Бьюсь об заклад, тот, которого видел я, был намного страшнее. Не может быть! Ты врешь! Нет, я не вру, это ты лжец! Не нужно спорить. Весы покажут всем правду. Близнецы подошли к весам. По одному с каждой стороны. Весы, весы, правосудия, скажите нам правду. Раз, два, три. О нет, посмотрите, весы сломались. Близнецы, это все потому, что вы оба лжете. О, простите. Так и есть. Знаки зодиака, друзья, может, починим весы вместе? Конечно, мы справимся. Да, все готово.
Часы выглядят как новые. Если ты когда-нибудь будешь искать правду, найди весы и богиню правосудия. Знаки зодиака, засияйте ярко. Вау! Я Скорпион, жало наготове. Уничтожу монстра. Цель и огонь. Звездочки за мной. Раз, два, раз, два. Я Скорпион, следуйте за мной. Да! Ха-ха-ха-ха. Герой звезд Скорпион. После того, как все было разрушено, монстр стал хватать звезды. Ужасный монстр! Ему ничего не сойдет с рук! Эй, сразись с кем-нибудь своего размера! Храбрый Скорпион бросился в схватку с монстром, но вряд ли их силы были равны. Что это? Прочь с дороги! Этот парень сильнее, чем я думал. В этот момент... Скорпион! Скорпион! Вперед! Вперед! Скорпион! Скорпион, позволь нам помочь тебе. О, ребята. Ладно, отлично. Давайте вместе. Я покажу ему, как опасно мое жало. А теперь мое секретное оружие. Получай! Звездочки за мной! Раз, два, раз, два! Я Скорпион, следуйте за мной! Да! О, Скорпион! Мы победили! Ты лучший! Ура! Скорпион! Я еще вернусь! Мы справились! Спасибо вам, ребята! Отныне мы будем охранять Вселенную! Звучит отлично! Извините, это город храброго Скорпиона и звезд-защитниц? Я пришла, чтобы тоже стать защитницей! Знаки зодиака, засияйте ярко. Вау! Я буду первым, ведь я же старше. Я буду первым, я же младше. Ни за что! Я буду первым! Ни за что! Буду первым я! Мы братья! Близнецы! Жили-были два брата-близнеца. Они постоянно ссорились. Однажды стрелец подарил им два красивых лука. Я специально принес два, чтобы вы не дрались, а повеселились. Спасибо, сэр! Твой выглядит лучше. Дай его мне. Ни за что! Он мой! Играй со своим! Я старший брат. Делай, как я говорю. На, на, получай. Достаточно, вы двое. Я заберу у вас луки и не отдам, пока вы не поладите друг с другом. А? Стрелец забрал у них луки. Это все из-за тебя. Нет, это из-за тебя. Расстроившись, близнецы решили жить подальше друг от друга. Один отправился на запад, а другой на восток. Однако... Ну и ну! Здесь большие, страшные звезды!
Вот бы мой младший брат был рядом. Тем временем младший был в опасности. Рядом была черная дыра. Она была так близко. Как же мне не хватает брата. Близнецы и тот, и другой думали друг о друге и скучали по тому времени, когда они были вместе. Я возвращаюсь. По пути домой близнецы наконец встретились. Я скучал по тебе. Я тоже по тебе скучал. Давай будем всегда вместе и больше никогда не будем ссориться. Договорились. Ха-ха-ха, наконец-то. Так держать, парни. Спасибо, сэр. Ты будешь первым. Нет, лучше ты. Ты будешь первым. А давай вместе. С тех пор близнецы никогда не покидали друг друга и всегда были рядом. Бум-бум-бум, чики-чики-бум-бум-бум-бум, мир динозавров, yeah! Лечу я быстро над землей, влево хей, хей, вправо хоу, хоу. Я повелитель неба, я птеранодон. Болтун птеранодон. Привет, я птеранодон. Я охочусь на рыбу. Я ношусь по небу, высматривая добычу. Я расправляю крылья и ныряю глубоко в море, чтобы поймать рыбу. Эй, птера, как насчет прекратить болтать и начать охотиться? Помнишь, охота – это движение, а не разговоры. Давай, продолжай надоедать. Я удаляюсь. До встречи! Птеранодон расправил крылья и взлетел высоко в небо. Жу! Я летаю как бог! Птера, ты в порядке? Аккуратнее, наши крылья очень тонкие. Если они порвутся, мы не сможем летать. Да-да, я знаю. Как же она достала. Я вижу рыбу. Поймал. Еще одну. Птеранодон поймал много рыбы, пока кое-кто еще охотился на берегу. У меня длинные когти крючком. Я барионикс. Вау! Я цепляю добычу когтями. Я король всех охотников. Мои когти! Птеранодон набил рот рыбой и взлетел на ближайшее дерево. О, птера сегодня удачно поохотился. Почему у меня ничего не выходит? Я такой голодный. Не могу дождаться. Что это? Может, птера даст мне хоть одну рыбку? Эй, птера! Оу, привет, барионикс! И как тебе удается охотиться без острых зубов и когтей? Все благодаря моему длинному клюву! Знаешь, все говорят, ты отличный рассказчик. Я тоже хочу послушать. А? Все так говорят? Ладно, расскажу тебе кое-что.
Ты когда-нибудь видел битву двух тиранозавров? Я видел. Их пасти нереально огромные. Ничего себе. Ну, Птера, у тебя тоже очень большой рот. Да, думаю, так и есть. А как широко ты можешь открыть его? Да. Вау, очень широко. А можешь шире? Моя пасть больше, чем у Тирекса. Птера, спасибо за ужин. Было вкусно. Ты правда замечательный рассказчик. Барионикс! Это была моя рыба! Бедный птеранодон, все такой же голодный, без единой рыбки. Длинный клюв, птеранодон, когти крючком, барионикс. Кушать малышу очень вкусную еду. Да! Ешь листья свежие, сочные фрукты и жуков. Листья ням, фрукты ням и жуки. Нет, нет, я голодный. Накормить малыша динозавра. Несколько дней в лесу, где живут динозавры, лил дождь. Ребята, выходите! Наконец-то вышло солнце! Ну и грязище в лесу! Сможем ли мы вообще все это вычистить? Что случилось? О, милые! Это малыш-динозавр. Это малыш-динозавр. О, боже, он такой хорошенький. Вау, такой милый. Кажется, он поранил ногу, бедный малыш. Я голодный. Ты голодный? О, нет. Тогда мы принесем тебе поесть. Мы принесем? Ладно. Думаю, мы можем. Однако он немного пугает. Эй, малыш, мы принесли тебе фруктов. Они должны тебе понравиться. Почему ты не ешь? Давай-ка попробуй. Я достал их с большим трудом. Почему он их не ест? Я так старался. Ладно, тогда как насчет жуков, которых принесла я? Они такие полезные и очень вкусные. Пальчики оближешь. Давай, попробуй. Их едят вот так. Я принесла тебе поесть. Вот, попробуй свежие листья. Что скажешь? Они такие аппетитные! Почему ты не ешь? Он ничего не ест, ни фруктов, ни жуков. Нужно дать хищнику мясо. Старый мудрый Традон. Два рога, острые зубы, длинные когти и сильный хвост. Этот динозавр... Что? Аллозавр? Вот именно! Этот малыш — хищный аллозавр.
Если вы не верите мне, сейчас покажу. Вот. Ау, малыш и правда ест мясо. Если он действительно аллозавр, нам нужно избавиться от него. Он же маленький, он не опасен. Это правда. Кроме того, он поранил ногу. Мы не можем просто бросить его. А если его мама придет искать его? Тогда, может быть, нам... Это лес аллозавров? Здесь холодно и страшно. Просто оставим его тут. Пойдемте. Эй, малыш, подожди немного. Твоя мама придет и заберет тебя. И не забывай нас, когда вырастешь. Я орнитомим. А вот это... Ладно, ладно, пойдемте. Пора выбираться отсюда. Пока, малыш. Добрые динозавры вернули своего маленького друга аллозавра в его родной лес. Малыш, будь здоров и расти большим и сильным. Похожий на страуса орнитомим. Крепкоголовый стегоцератопс. С гребнем на голове паразавролов. Супермозг Традон. Свирепый хищник аллозавр. Двенадцать знаков зодиака. Когда садится солнце и поднимается луна, звезды появляются одна за другой. Звезды далеко-далеко, и их тысячи. Из них состоит множество созвездий. Давайте встретимся со всеми нашими новыми друзьями из истории про знаки зодиака. Эй, звезды! Я смелый лев. Здравствуйте, я богиня весны, Дева. Привет, это весы, весы правосудия. Скорпиона можно увидеть летом. Я стрелец, всегда нахожусь на Млечном пути. Бя, я козерог, козлик с рыбьим хвостом. Бя. Привет, я водолей, с кувшином полным воды. Я люблю тебя. Я люблю тебя. Вместе мы рыбы. Я золотой овен. Подмигиваю. Я телец со сверкающим глазом. Ты первый. Да нет, я уступлю. Ты первый. Мы близнецы. Братья-близнецы! Я рак! Я нахожусь рядом со львом! Осторожно! Сколько зодиакальных созвездий вы найдете в небе сегодня вечером? Знаки зодиака. Стрельце вы слышали? Кто ты такой? Всем помогающий герой. О, это круто! Я звездочки возьму, отправлю их на землю.
Вот и темноте конец, благородный я стрелец. Да! Звездный стрелок, стрелец. О, мой бог! Свет погас! Я ничего не вижу. Где ты, дорогой? Мама! В городе внезапно стало темно. О-о-о! Мне наступили на ногу. О, мне очень жаль. Тут ничего не видно. Что за свет? Почему темно? Очень быстро в городе началась неразбериха. О, нет! Это может быть серьезно! Я должен попросить стрельца о помощи! Пинг-фонг без промедления отправился к стрельцу. Стрелец, помоги, пожалуйста! У нас так темно, что никто ничего не видит! Слишком темно, говоришь? Я позабочусь об этом! Я звездочки возьму, отправлю их на землю. Звезда первая готова к работе! Звезда вторая готова к работе! Вот и темноте конец, благородный я стрелец. Я спешу к плачущему ребенку! Фух! О, вот же мой малыш! Ку-ку! Я спешу в темный переулок! Да, свет появился! Получилось! Спасибо, стрелец! Не за что! Рад, что смог помочь! Вот еще подарок для вас! Это падающая звезда! Она не настоящая, но сияет красиво! Да, очень красиво! О, только посмотрите! Такое чувство, что произойдет что-то хорошее. Благодаря стрельцу в городе снова стало светло и весело. Знаки зодиака, засияйте ярко. Грустная вздыхает тут, там все вокруг грустят. Богиня весны — Дева. Еще один холодный и ветреный день. Весна должна была наступить давным-давно, но земля была сухой и ничего не росло. Есть нечего. Я очень голодный. Я тоже голодный. Я уверен, что-то случилось с богиней весны, девой. Я должен пойти и найти ее. Дева глубоко вздохнула. Что случилось, дева? Здесь больше нечего делать. Вообще нечего. Два прекрасных крыла девы и ее зерновая палочка опускались все ниже. Каждый раз, когда она вздыхала, зерно и трава высыхали немного больше. Что же мне делать? Я должен сказать своим друзьям. А? Что? Это правда? Как мы можем помочь? У меня есть идея! Пойдем! О, круто! Вот это да! Получится, да! Звездные животные запланировали специальный концерт для девы. Прелестный Овен появился первым. Дайте бит! Подари улыбку! Дева-дева, да-да-да! Да! К сожалению, Овен не смог заставить деву улыбнуться. На этот раз на сцене появился гигантский телец, фыркая и топая.
Дайте бит, йоу! Мне подари улыбку, дева-девою! Телец тоже не смог заставить ее улыбнуться. Последним на сцену вышел сосредоточенный лев. О боже, лев, берегись! В этот момент дева наконец начала громко смеяться. Лев, ты так забавно балансируешь на шаре. Как только дева улыбнулась, ее крылья и зерновая палочка снова ожили. Зерно и трава тоже. Да, наконец-то пришла весна. Итак, весна вернулась. Дева и звездные животные зажили долго и счастливо. Дева счастливо смеется тут, там счастливы все. Знаки зодиака, засияйте ярко. Вау! Да, я лев, могучий храбрый лев. О, я голоден! Это же рак? Отпусти меня, не ешь! Голодный лев! Лев, лев, пожалуйста, не ешь меня! Я слишком маленький и худой, чтобы меня есть! Ты правда маленький и худой! И все же я голоден! Мой панцирь слишком крепкий, не укусишь. Все твои зубы сломаются, и ты их потеряешь. Вау! Я знаю, что твой панцирь очень твердый. И все же я голоден. Лев, лев, подожди, послушай меня. Если ты меня съешь, вокруг станет слишком темно, и ты ничего не увидишь. Темно? Я ненавижу тьму. Хорошо, я отпущу тебя сейчас. Но не попадайся мне на глаза, иначе я тебя съем. Спасибо, большое спасибо. Голодный лев погрузился в глубокий сон. Через некоторое время прибыл космический дворник и начал убирать тут и там. Уже поздно, бип-бип-боп. Поторопись, бип-бип. Много мусора, бип-бип. Поторопись, бип-бип-поп. О, смотри, космический дворник направляется ко льву. Помогите, помогите льву. Ничего себе, льва затащила в сеть уборщика вместе с мусором. Но уборщик не слышал его. Разве это не лев, пойманный в сети? Поможем ему? Что, если мы тоже застрянем? А, что же нам делать? А? Это же лев! Рак подождал, пока сеть уборщика не приблизилась достаточно близко. И тогда он схватил сеть и порезал ее клешнями. Спасибо, Рак! Ты спас мою жизнь! А ты спас мою в прошлый раз. С этого дня лев и рак стали лучшими друзьями во всей вселенной. Они до сих пор находятся рядом в ночном небе. Знаки зодиака. Клешни, щип-щип-щип,
я хорош, рак? В чем же я хорош? Мне нужно спросить у звезд. Рак спросил льва, который был неподалеку. Лев, лев, ты такой сильный и смелый. Как ты думаешь, в чем хорош я? У тебя панцирь крепкий, как камень. Почему бы тебе не охотиться, как я? Я слишком пугливый, чтобы охотиться. Рак глубоко вздохнул и спросил пастуха. Пастух, пастух, ты так здорово управляешься с овцами. Как думаешь, в чем моя сильная сторона? У тебя такие острые клешни. Почему бы тебе не начать стричь овец? Звучит интересно! Я бы хотел попробовать! Рак с волнением приступил к новому делу. Сюда, овечка, овечка, иди ко мне! Ой! О, мне очень жаль, так жаль! О, нет! Ничего у меня не получается! Я когда-нибудь найду что-то, в чем я хорош! Рак печально опустил клешни. В этот момент... Раз, два, три! Почему она не движется? Здравствуйте, мистер Возничий! Что-то не так? Привет, Рак! Моя карета не движется! Если бы я только мог затянуть этот винт! Ты не протянешь мне руку? Я? Не думаю, что у меня получится. Твои клешни как раз подойдут к этому винту. Клешни? Я не уверен, но я попробую. Ты справился намного лучше, чем можно было представить. Спасибо, Рак. Правда, получилось. Я действительно могу что-то хорошо делать. Ха-ха, ну конечно можешь. Бьюсь об заклад, когда-нибудь ты станешь лучшим механиком во вселенной. Рак был так счастлив найти то, что у него хорошо получается. И он действительно стал лучшим механиком во всей вселенной. Знаки зодиака, засияйте ярко. Вау! Оу-оу-оу-оу, я телец, глаз мой сияет для вас. Оу-оу, только посмотри, сверкает мой глаз и блестит. Я всем подмигну. Мы любим тебя, телец! Сверкающий глаз, телец! А вы знали, что у тельца есть удивительный сверкающий глаз? Он невероятно нравился звездам. Но однажды скорпион стал более популярным среди звезд. Вы слышали о храбром скорпионе? Конечно, он победил страшного монстра. Вот это да! Он и правда смелый. Я думаю, он намного круче тельца. И посмотрите на это жало. Он такой классный. Он крутой. Почему все говорят о скорпионе? Это невыносимо. Эй, звезды, взгляните на меня. Подмигиваю. Телец, можешь немного отойти в сторону? Я? Скорпиона не видно. Что? Что? Да, мы любим тебя, скорпион. Раньше все любили мой глаз. Оставшись совсем один, смахивая слезу, телец
что-то услышал. А! Ой, нет! О, рак! Что случилось? Я потерял свой драгоценный молот! Не волнуйся! Я помогу тебе! От моего сверкающего глаза ничего не утаить! Телец осветил своим блестящим глазом темное небо. И что же? Космический корабль улетал вдаль вместе с молотом рака. А, это мой молот! Но он слишком далеко! Я никогда не верну его! Поверь мне, я достану его! Телец сфокусировал свой сверкающий глаз и уставился на корабль. И корабль загорелся и разлетелся на куски. О, нет! Пип-пип. Наконец, рак получил свой молот обратно. Несколько дней спустя... А вы знаете, что я потерял свой молот пару дней назад? Правда? И как ты нашел его? Телец нашел вора своим сверкающим глазом и бум! Ого! Он действительно смелый! Когда новости распространились по всей вселенной, телец снова стал популярным. Посмотри на меня! Я подмигиваю! Посмотри на небо и найди сверкающий глаз тельца. Возможно, он подмигивает именно тебе. Я подмигиваю! Знаки зодиака, засияйте ярко. Вау! Золотая шерсть сияй, золотая шерсть сияй, как звезда блести, как луна светит. Шерсть сияй, золотая шерсть сияй, ла-ла-ла-ла-ла, я золотой барашек. Бе-е-е-е. Золотая шерсть, Овен. О, почему ты плачешь, красная звезда? Я угасаю. Если я потеряю свой свет, я исчезну из вселенной. Знаете ли вы, что звезды рождаются синими, потом становятся желтыми, а прежде чем исчезнуть, красными? Бедняжка, может быть, я смогу помочь? Как насчет новогодней гирлянды? Нет-нет, это может быть опасно. Тогда давай покрасим тебя в желтый. Нет-нет, краска не сияет. Что же тогда делать? О, я знаю! Моя золотая шерсть выручит тебя! Овен передал кусочек своей золотой шерсти красной звезде. Вот, возьми мою блестящую золотую шерсть! Золотая шерсть сияй, золотая шерсть сияй! Ух ты! Вот это да! Ла-ла-ла-ла-ла, я золотой барашек. Овен, добрая душа, раздал свою шерсть красным звездам. К несчастью, как только звезды засверкали, как золото, Овен стал угасать мало-помалу. Спасибо, Овен! Теперь мы снова можем сиять! Это здорово! Я очень рад за вас, ребята! Что случилось, Овен? Ты в порядке? Мне что-то немного зябко. О, боже! Может быть, это из-за нас? Он отдал нам слишком много своей шерсти. Позволь теперь нам помочь тебе. Точно! Давайте позаботимся о нем! Звезды собрались вокруг Овна, чтобы согреть его. Ух ты! Теперь я чувствую себя намного лучше. Спасибо вам, друзья! Мы всегда будем сиять рядом с тобой. Золотой Овен и звезды сияли так же ярко, как их теплые сердца.
знаки зодиака. Засияйте ярко, звездочки соединим. Раз, два, три, четыре, та-да! Знаки зодиака, засияйте ярко. Сказка про знаки зодиака. Разве они не прекрасны? Когда вы смотрите на ночное небо, некоторые звезды сияют ярко, а другие скромно. Я вижу большие звезды и маленькие звезды тоже. Представьте, как красиво звезды смотрятся вместе. Говорят, они помогали скучающим пастухам скоротать время. Пастухи мысленно соединяли звезды друг с другом и представляли их храбрыми львами и даже золотыми ягнятами. Они придумали знаки зодиака, о которых сложили чудесные сказки. Давным-давно там, на ночном небе, жил голодный лев. Однажды... Люди полюбили эти истории про звезды и даже сочинили свои. Истории про богов, животных и многое другое. Теперь ваша очередь смотреть на небо и соединять звезды. Раз, два, три, четыре. Используйте воображение и расскажите нам свою историю. Ребята, вам понравилось наше видео? Не забудьте подписаться! Подпишитесь! Найди Пинг-понг на YouTube!